Вот такая у меня проблема. Работает один ряд светодиодов. Когда нажимаю тормоз, то один задний стоп горит ярче на той стороне, которой работающие светодиоды. А на второй стороне светит не так ярко. Также еще заметил, когда идет выключение, второй ряд загорается, когда выключать через программу. Сейчас попробую это сделать. Но, к сожалению, сейчас не получается. Не стал записывать на видео разборку снятия резинки. Просто термофеном снял. Просто хотел обратить внимание, что вот здесь грязь, она забивается на скорости, и клей сам отходит. Также просто хотел обратить внимание, сколько грязи на контактах. Вот с этой дыры летит с крыла без брызговика. Интересно казалось решение. Просто переключил контакты с одной стороны на другую. Просто поменял контакты, и все. Заработало. Непонятно, какой глюк вообще произошел.